русская поэзия. Я за выходные думала и придумала вот что. Что может быть лучше увидеть вживую современного осетинского поэта. И мы решили пригласить на встречу с вами Аслана Пагиева, поэта, осетинского поэта, который пишет на двух языках. И на осетинском языке, и на русском языке. Нашу встречу будет вести Эдуард Дауров. Он не посвятил меня в тайну этой встречи, поэтому я передаю слово ему. Пожалуйста. Добрый день. Я хочу назвать людей, которые пришли сегодня к вам. Собственно говоря, виновник сегодняшнего торжества Асланбек Пагиев, актер русского театра и, кстати говоря, человек, который тоже является поэтом, и я читал его стихи. Человек, я думаю, что будет время, мы обязательно сделаем, это уже я, так сказать, и советую с Людмилой Тимофеевной, встречу сделанной с Валерием Алексеевым, актер и поэт. Да, тем более он пишет и пьесы, и сценарий, по его пьесы шли, и спектакли по его пьесам шли в русском театре, в Латвийском театре. Так что, как видите, люди, которые к вам сегодня пришли, они люди творческие. Я не люблю слов там огромный, гигантский, потому что процесс, культурный процесс, он не определяется, мы не сразу говорим, какой гигант. И часто рядом с нами люди живут, и мы даже не всегда понимаем значение этих людей, потому что вот как мы дышим воздухом, и мы же можем понять значение воздуха тогда, когда нам вдруг кислород перекроет, и мы вот вдруг поймем, насколько значим воздух. Есть понятие, поэтому процесс жизни, вот он и есть процесс творчества, процесс понимания, процесс осознания того, что происходит вокруг нас, с нами, с людьми, которых мы любим, с людьми, которых мы не очень любим, потому что те, кого мы любим и кого не любим, тоже являются частью нашей жизни, и часто они играют в нашей жизни огромную роль, формируя нас, делая нас. Я думаю, что сегодняшняя встреча с Асланбеком Пагиевым, она очень надеюсь, что она западет вам в душу, в сердце, вот какое-то зернышко попадет на почву вашей души и вырастет какими-то очень удивительными исходами. Я хочу, чтобы ребята сели, а я немножко, так сказать, скажу. Мне всегда казалось, что в нынешнее рациональное время, когда мы думаем, как сказать, категориями пользы, выгоды, что поэзия, которая в принципе является такой нежной тканью, формой идеализма человеческого, когда человек иногда, особенно в сегодняшнее время, он как бы пытается, старается даже уже в детстве, в вашем возрасте, как бы прятать какие-то свои чувства, боится открыться, чтобы, как бы, боится открыть душу, как бы туда не плюнули. Поэзия это, особенно сегодня, мне кажется, какая-то мужественная форма самовыражения. И самое удивительное, мы говорим Пушкин, Некрасов, мы говорим Цветаева, Твардовский, уйма замечательных российских, советских поэтов. И нам кажется, что великая поэзия в прошлом. А я, например, в Осетии вдруг для себя открыл как минимум несколько поэтов, которые меня удивили, и читая которых я говорю, что жизнь, она продолжается. Человек, наверное, поэтому остается человеком, что вопреки всяким резонам, смыслам, скажем, пользы, там еще что-то, он остается человеком, и ему часто, вопреки всему, хочется выражать эту вот человечность, выражать вот это чувство любви, чувство понимания, сострадания, сочувствия, сопереживания. Когда мы понимаем, что если мы говорим человеку, что он мой друг, это означает, что мы берем на себя какие-то обязательства, что я знаю, что я вот это не смогу по отношению к этому человеку сделать. И если что-то будет, если я нужен буду, то обязательно приду на помощь, потому что мы говорим, дружба, это в этом смысле тоже, часто говорят, некая такая идеологизированная и идеалистическая форма человеческих отношений. Но мы понимаем, что мы без этих отношений жить не можем. А поэзия, она вот выражает вот эту глубинную, тонкую, самую, может быть, чувствительную сущность человеческой души. Я хочу, ну что такое 40 минут? Мы уже несколько минут потратили на то, чтобы там, здравствуйте, вот это к нам пришли, ребята там, сидите спокойно. Поэтому у нас мало времени. И поэтому у нас мало времени. И
мы хотим, чтобы вы услышали стихи Асланбека Пагиева. Нам сказали, что вы подготовили стихи, но других поэтов. Я думаю, что услышав сегодня стихи Аслана, вы захотите их найти, прочитать в интернете, в Фейсбуке. У Асланбека Пагиева есть странички, там есть его стихи. То есть нам хочется, чтобы каким-то крючком мы смогли вас зацепить, ваш интерес, и вы уже потом сами искали, находили, читали, вдумывались в стихи, в строки, в поэзию Асланбека Пагиева. И одно стихотворение из недавних стихов, которые написал Аслан, оно меня очень удивило, поразило. И я в последнее время начинаю всегда именно с этого стихотворения. Отражение. Седина явилась в гости. Здравствуй, друг. Ну вот и я. И, помахивая тростью, молча забралась в меня. Я не вымолвил и слова, в зеркало гляжу, а там в волосах блестит обнова, белизной по усам. Седина на грудь стекает шелковистой бородой, темный цвет под белым тает, и вчерашний, молодой, смелый и красивый парень, смехом заливавший свет, седины, сраженный даром, в зеркале на склоне лет. Годы, призраки и тени, помнит сердце, ум не мед. Был ли он, когда Шопена, тот, кто в зеркале живет? Был ли он к другим участлив, так, как делал это я? Был ли он безумно счастлив, чувств высоких не тая? Был ли он когда-то в храме, тот, что за зеркальной дверью? Знал ли он отца и маму? Я ли это? Нет, не верю. Асланбек Пагиев. Я предоставляю слово Асланбеку Пагиеву. Здравствуйте, я тоже хочу поздороваться с вами. Когда вы сказали, что нужно встретиться с младшими, это было очень приятно. Всегда хочется встретиться с вашими ровесниками и увидеть, как ребята сидят за партами, или тоже сидели за этими партами. Были вашими ровесниками. У нас были какие-то свои мечты огромные, такие вот. Я хотел вам сказать, чтобы вы никогда не отказывались от вот этих ваших мечт. В любом возрасте, вот сегодня запомните, в любом возрасте каждый день думайте, мечтайте. Потому что пока вы мечтаете, ваш мозг развивается, вы на что-то способны, вы что-то можете сделать. Когда мечты прекращаются, остается только на работу, зарплата, до следующей зарплаты. Все будет случайно остается. Поэтому мечтайте, двигайте эту жизнь вперед. Я рад с вами познакомиться. И из вас кто-то читает стихи? Ознакомься вот с этим стихотворением, пожалуйста. Я прочитаю вам стихотворение, я вернусь. Моя земля, бескрайние просторы, наполнен жизнью мой огромный мир цветущих красок, ледяных узоров, людей, животных, городских квартир. Моя мечта – зеленая планета, небесный свод без вспышек и зорниц, вселенная, что кружится под светом улыбчивых и добрых, чистых лиц. Моя надежда – подрастают дети, вливаясь в мир, искрящийся теплом, наследники сакрального завета, что сохранят людей, планету, дом. Мое забвение не огорчит народы, не первые, и бунтовать не мне. Я насладился тайнами природы и вдоволь находился по земле. Моя любовь останется со мною, ведь я и есть чистейшая любовь. И я собой этот мир укрою, когда вернусь на нашу землю вновь. Я хочу вам все прочитать, мы, конечно, не успеем, 8 книг в рукописном варианте, но я хочу вам представить еще раз Валерию Алексееву. Человек, как и вы, сейчас первый раз ознакомился со стихотворением, посмотрим. Я тоже воспользуюсь возможностью поздороваться. Очень рад вас видеть, поскольку мы с вами уже были знакомы и визуально, и в работе.
Я помню даже вот некоторые глаза ваши некоторых учеников. Это здорово. Я прочту стихотворение. Диалог валуна с камнем. Порой бывает так, что мы превозносим себя до невозможности. Ах, какой я хороший, ай, какой я умный, я все смогу. Не замечая того, что происходит рядом, и что нужно, прежде чем бежать стремглав за миражом вдали, смотреть, что находится вокруг тебя. Валун с вершины горной диалог ведет со странным камушком в реке. Велик я, надо мною только Бог, с ветрами на одном языке. Я ближе к солнцу, к небу, облакам, огромен я, тебе не быть таким. Я ближе к звездам и седым снегам, наполнен солнца светом золотым. Лежишь ты, лежишь среди таких же, как и сам, обточенных за сотни лет водой, холодный, безразличный небесам, окутан вечно мокрой средой. Ты кто? Зачем такой ты есть? Смотри сюда, и стать, и честь, соединен с великой горой, я сам себе горой кажусь порой. Ответил камень: не хочу обидеть, но с высоты такой и не увидеть, что солнце луч пробивает нас сквозь воду. Вода же укрепила нам породу. Мы звезды через линзу видим лучше, и ветер не мешает друга слушать. А ты там наверху всегда один, себе и раб, и друг, и господин. Тепло нам летом, и зимой тепло. Вода нас трет и этим согревает, и даже нам тогда в реке светло, когда тебя снегами укрывает. Я мал, но стар, а твой порог не вечен. Увидишь ты, насколько быстротечен твой путь. Жара, дожди и ветер рассыпят в прах и разнесут тебя по свету. Смеешься над рекою, надо мною, но час придет, река тебя накроет. Мне жаль тебя, но ты сольешься с нею, так смейся ж над могилою своей. Прошли века, рассыпался валун, вопросы камню ставивший ребром. Исчез с горы могучий говорун, в реке сверкает камень серебром. Был камень прав, и вынесен урок. Имеет все на этом свете срок. Вот так и мы, мечтая стать горой, уходим щебнем мелким на покой. У нас не первая встреча с поэтом Асланом Фармидом. Были и в Алагире, и в Чекале, и в Дегоре, и в Беслане. Планируется поездка в Грозный. Мы должны были поехать в Донецк. Вот несколько раз откладывалось, как только соберемся, там очередное обострение. И никак не получается, но есть договоренность, есть приглашение. То есть стихотворение, поэзия, поэт, он пишет о чем-то важном, о том, что в принципе понятно людям разных национальностей, и поэтому, когда мы куда-то приезжаем, и люди, которые нас первый раз видят, когда мы начинаем говорить, когда начинают замечать стихи, люди вдруг настраиваются на одну волну и понимают, что сидящие здесь, сидящие напротив нас, они все равно состоят из одного, наверное, клубка чувств, страхов, радостей, ожиданий, надежд. И, наверное, это то, что перекидывается мостик между аудиторией, между зрительным залом и теми, кто стоит напротив них. Поэтому в этом смысле мы одно общее целое. Конечно, поэт, когда он пишет, я знаю, что и Аслан Павлев, он говорит, вот
вы не так читаете, вот я написал так. Понятно, что когда человек творит, те чувства, те какие-то причины, почему он написал это слово, почему он так рифмовал строчку, почему не иначе. А мы, вот человек, который берет, который вне этого внутреннего процесса, он берет эти стихи, начинает читать, и он в каком-то смысле, я в этом убежден, становится тоже соавтором, потому что, читая эти стихи, он вкладывает в них свое понимание, свои какие-то смыслы. И часто вот происходит, может быть, вот это «я читаю о своем», хотя поэт написал о своем. И недавно была встреча, Аслан там был, на этой встрече с очень хорошим поэтом Черменом Дудаевым, была презентация его стихов. И когда в конце встречи Чермен сам стал читать свои стихи, потом говорит, вот, как Чермен читал, это по-другому. Хотя я слушал Чермена, и вот, мне кажется, разных поэтов слышал, и Вознесенского, который читал, и Рождественского, вот записи эти слушаешь. Конечно, да, они читают, ну, как бы, авторское чтение, но мы же понимаем, что когда приходит артист и начинает читать эти стихи, я не знаю, поэт, может быть, и не согласен с этим, но творчество в этом и заключается, что человек пропускает через себя и начинает от имени себя, как будто он уже становится соавтором этих стихов. Мы не случайно, я так понял, дали вам стихи для ознакомления. Понятно, что это может слишком короткое время, но нам хочется услышать из ваших уст, вот ваше, хотя бы вот такое, пускай пока поверхностное прочтение стихов Аслана Багиева. Кто из вас хочет начать, девочки? Да, пожалуйста. Только не полностью. Мальчик, покупавший котенка. Котятам на рынке торговал веселый дядька, шумный балабур. Ко всем он без разбора приставал, средь хлама разного, болотен и микстур. «Котят купите, люди!» — он кричал. «Купите, девушка, купи котят, старик!» И только он немного заскучал, мальчишка грустный перед ним возник. «Скажите, дядя, сколько стоит котик? Котик, у которого большой животик. Отдам рублей за 100 тебе, малыш, коль ты покупки жаждой горишь. А с темной полоской на спине он нравится не меньше дядя мне. С полоской отдам за 90, хоть сбросить цену мне совсем непросто. А тот, что с белым ушем, сколько стоит, который лапкой под собой корзину роет? Ну, с белым ушем будет подороже. Здесь скидку сделать дяденька не может». Шутя смеется дядя над ребенком, не отвечая на вопросы его толком. У малыша лишь 50 рублей, котята все дороже, хоть убей. Подначивал ребенка дядя вдруг, корзина выскочила у него из рук. Котята маленькие бросились бежать, один остался на земле лежать. Поднял его мужчина, лапка бита. «Такой не нужен мне, бери, бездельник. К чему коллега мне, зачем кормить их? Везет тебе, малыш, бери, бездельник». В глаза мальчишки гордо смотрит дядя. «Бесплатно, дядя, мне кота не надо. Не меньше любит маму он и папу, из-за того, что малость ранил лапу. И стоит он не меньше, чем другие. Для мамы все котята дорогие. Сейчас я папу приведу к вам, дядя, и он вам за котеночка заплатит. Я здесь, сынок, я тебя не скрою, стою давно за твоей спиной. 200 вот, отдай продавцу». Малыш отдал, в слезах принул к отцу. Уткнувшись в папину штанину, мальчик плакал. «Ведь я такой же, как другие, правда, папа? Не плачь, сынок, а улыбнись пошире. Для нас ты с мамой самый лучший в мире». И повернулись, и пошли, а дядя, не зная, как вину свою загладить, всю ночь провел в слезах, прося у Бога вернуть мальцу отобранную ногу. Я наблюдал за процессом чтения, и когда в начале вот мне такая была такая, ну, как бы формальное чтение, потом потихоньку вот я чувствовал, как девушка Аделина погружалась в материал, и она стала потихоньку читать по-другому. То есть, когда человек, вот он уже как будто часть этой истории, как будто уже вот видит, и он о ней рассказывает, и уже не просто какой-то инертное чтение, а вот отношение, чувства, вот это, в принципе, и является творчеством, искусством, сотворчеством. Здорово, спасибо огромное. Вы готовы? Добро
богатство, зависть. Достоин жить, в ком зависть не течет, кто рад успехам друга и подруг. Таким хвалу я воздаю почет, а черной зависти не понимаю слуг. 3 друга жили, средний был богат, другие 2 жили по соседству. Один достатку друга очень рад, второй ему желает зла и бедствий. У добряка цветами полон дом, 2 мальчика, любимая жена, а злой и нелюдим, и не женат, душа кипящей желчью сожжена. Богатый друг к обоим добр был, завистливым делился серебром, в саду сидеть у доброго любил, где душу насыщал своим добром. Спросил его завистник как-то: «Друг, коль делишься со мной, так ближе я, но не со мной проводишь ты досуг, зачем нам третий, его семья?» Богатый улыбнулся: «Ты слепой, молись на друга, чтобы долго жил. Я разве поделился бы с тобой, когда бы в гости к ним не приходил?» Спасибо. Вот это стихотворение, которое мне тоже очень нравится, «Бескрайнее чувство». Я хочу подарить тебе небо с облаками и радугой нежной, высоту, где никто еще не был, и свободу, бескрайне безбрежную. В небесах кружат птицы и ангелы, я боюсь потерять, заиграюсь. Бесконечная звездная надо, я боюсь, что ты в ней затеряешься. Я хотел бы смешать утро с вечером, подарить тебе жизнь большую гроздь. Я хочу подарить тебе вечную, нескончаемую, добрую молодость. Я бы взял океаны глубокие с островами и рифами смелыми, положил бы все это под окнами, под ногами, отчаянно белыми. Я в кувшин собирал для тебя моря, Посейдон сурово нахмурил бровь. Как же выносит тебя земля? Просто возьми, подари любовь. Солнце от смеха рвется, нет, зря ты спектакль остановил. Столько в галактике нет планет, сколько у парня этого сил. Понял? Господи, благодарю вас и ночь, и свет. Сердце навеки тебе подарю. Такой любви ты не скажешь нет. И Валера Алексеев хочет прочитать еще одно стихотворение. Безумно. Я думаю, что это стихотворение посвящается вашим учителям. И вот в лице Людмилы Добровой, наверное, это вот мне очень нравится. С ресниц вода и увлажнила щеки, ладони мокрые сжимают полотенце. Я вспоминаю школьные уроки, и маленьким ребенком плачет сердце. Ваш образ в нем запечатлен навечно. Пока дышу, вы будете со мной. Люблю вас, безгранично человечных, учителей, подаренных землей. Я не хочу терять вас, это больно. Цвета земли становятся бледнее. Готов сидеть всю жизнь за партой школьной, чтобы вы жили вечно, не старели. Я вас люблю, и грудь исходит криком, пытаясь достучаться до небес, и ищет разум в кодексе великом незримую лазейку для чудес. Мои друзья, мои кусочки детства, старея покидают этот свет, все слабее раненное сердце, и средства от болезни этой нет. И все-таки давайте будем послушаем авторское исполнение стихов Аслана Папи. Наверное, я прочитаю, у нас есть еще время? Есть. Я прочитаю 2 стихотворения, которые посвящаются родителям. Без 10. 15 минут. Давайте я не буду тянуть, прочитаю вам стихотворение «Береги», касающееся родителей. Она звонила часто, просто так, без повода, и это раздражало. И я, болван, законченный дурак, так мало пообщался с милой мамой.
В погоне за рублем, в пылу работы, всегда мешали мамины заботы. И я, бросая трубку, говорил: перезвоню. Но так и не звоню. В кругу застольном, в яростных утехах звонок от мамы создавал помехи. Сейчас перезвоню, я говорю: ну забыл. Не перезвоню. На сердце пусто. Холод леденящий, и от обиды на себя меня трясет. Звоните, говорите с мамой чаще. Пока не поздно, выскажите все. Я засыпаю, часто вижу сон. Отец рукой машет: догони. И, надрываясь, плачет телефон, и мама просит: сын, перезвони. И я, наверное, еще прочитаю одно стихотворение, и потом уже мама Анкл напишет. Стихотворение тоже касается отношений взрослых. И, понимаете, дело в том, что когда мы тоже сидели за этим партом, я повторюсь, и мы были, нам хотелось, мы были богами, нам так казалось. Время идет, мы понимаем, что родились наши дети, они растут, вырастут, и тоже наши младшие. У каждого свой старший дом, да, но вы младше нас, и мы к вам относимся, как вы же сами. Два человека. Дно и верх морской. Один искрит, второй убит тоской. Один бездумен, молод, весел и беззаботен, и красив. Второй, что голову повесил, велик душой, но еле жив. Он тоже был когда-то молод и видел жизнь наоборот. Любил свой яркий, светлый город, не закрывал от счастья рот. Он точно так же веселился, встречал и провожал гостей, за правду иступленно бился своих межалых костей. Но час пришел, познал измену, друзей предательства и ложь, и, ощутив в коленях дрожь, улыбкой, грустью пришел на смену. И, глядя юности доверчивые в глаза, и зная, истекает жизнь срок, почувствовал, как катится слеза, и прошептал: живи за всех, сынок. Слава родился в Алагире, я сегодня опять перечитывал, как вот он написал биографию. Я удивлялся, разумеется, мы говорили, он рассказывал, но в очередной раз, когда читал автобиографию, мальчишка, что такое, Алагир — это большое село на самом деле. И мама у него работала в клубе, отец работал и на заводах, и потом работал в клубе. То есть творческая семья. Он очень много любил читать, я удивился. Я сам из Хумалага, в наше время очень много читали. И вот в Хумалаге было 3 библиотеки, в библиотеках я был тоже записан. Я не знаю, как в Алагире, но у нас был двухэтажный универмаг, и в нем был большой отдел, книжный отдел. И когда книги привозили, мы вот караулили буквально, чтобы вот найти, купить, достать. И даже если денег не было, ну, я не знаю, вот взрослые поймут, обязательно издавалась партийная литература. Там, съезды КПСС, там, или еще что-то. И чтобы вот денег нету, а вот книжку ты хочешь купить, и чтобы ее никто не купил, я обычно ее прятал в литературу, в партийную литературу, когда там до 2 полбика, чтобы потом, когда деньги появятся, можно было купить. Я к чему это говорю? Вот это, чтобы не было вот, чтения книги, ничто, мне кажется, так не развивает, не делает человека сильным, на самом деле глубоким, богатым, как чтение книги. И Аслан, вот он пишет, когда я брал книгу в библиотеке, и вот когда я сдавал, ее обязательно кто-то брал, то есть была часто вот, как бы очередь, ее кто-то брал обязательно, чтобы читать. Я брал, чтобы вот что-то самое хорошее, стал переписывать, вот, и представьте, вот,
перед тобой толстенная книга, а ты начинаешь ее переписывать в тетради. И папа, когда увидел, он стал мне покупать ручки, тетради толстые, чтобы я переписывал себе тетрадь. Может быть, в этом есть какой-то наив, но мне кажется, даже вот в этом переписывании книг какой-то мощный, огромный какой-то внутренний человеческий процесс, который формировал вот Аслана Апагиева как человека, как личность, как художника, как поэта. Он хотел поступить в военное училище, крепкий такой мужик, думаешь, как, почему? Его по тем параметрам сказали, что нет, слабак ты, Аслан, не годишься ты на профессиональную защиту Родины. Он, чтобы доказать то, что он что-то себя недалеко от Алагира, есть Мизур, поселок шахтеров, он убегал в шахты, лазал по шахтам, его оттуда с милицией вытаскивали. Он уехал в Среднюю Азию, он был в Одессе, на Украине, объездил страну, с отличием закончил электронную технику нашу. В общем, удивительный человек, он занимался восточной медициной и сегодня является практикующим врачом. То есть человек абсолютно таких широких способностей, да. То есть вот такой человек, который при этом абсолютно скромный, доступный, понимающий, то есть умеющий дружить, умеющий любить. И вот это, мне кажется, это очень важно, очень здорово. Я хочу прочитать одно стихотворение, которое тоже, вот я сейчас вот его подобрал, взял, посмотрел, там Ажан Дажарай Бакашу. То есть я текст это только сейчас, вот как бы вот так не готов специально, но решил почитать. Потому что ответственно, потому что о нас, не только о вас, но о нас тоже. Бесценные кусочки детства. С ресниц вода и увлажнила щеки. Ладони мокрые сжимают полотенце. Я вспоминаю школьные уроки. И маленьким ребенком плачет сердце. Понял твое стихотворение. Ваш образ в нем запечатлен навечно. Пока дышу, вы будете со мной. Люблю вас, безгранично человечных учителей, подаренных землей. Девочки, это вам тоже. Эти слова для вас тоже. Я не хочу терять вас, это больно. Цвета земли становятся бледнее. Готов сидеть всю жизнь за партой школьной, чтобы вы жили вечно, не старея. Я вас люблю, и грудь исходит криком, пытаясь достучаться до небес, и ищет разум в кодексах ликов. Незримую лазейку для чудес. Мои друзья, мои кусочки детства, скорее покидают этот свет, и все слабее раненое сердце, и средства от болезни этой нет. Я знаю, что у вас это выпускной, да? 11, да? Вообще это, конечно, здорово, это не знаю. Опять у вас и для нас. С листа читаем. Не жалеющие сил учителя. Мальчик у доски, кусочек мела, зажимает пальцы малыша. Он рукой уверенно и смело формулу выводит не спеша. Рядом та, что не жалеет жизни, не жалеет времени и сил, чтобы этот мальчик в люди вышел, чтобы он украсил этот мир. Время ветер, у доски мужчина, бывший ученик, теперь поэт. Радости негаданной причина, тот, что здесь учился 10 лет. А его учительница рядом, за него волнуясь, чуть дыша, окунаясь в день ушедший взглядом, видит все того же малыша. Не давая чувствам разреветься и слезам разбиться по щекам, держит растревоженное сердце, рек соленых крепко в берегах. 40 лет назад за партой этой первой букве он сказал «Привет», непослушный хулиган отпетый, будто бы вчера, а 40 лет. Высоко забрался, покоряя купола литературных крыш, но его учительница знает, у доски стоит ее малыш. Вот это замечательное стихотворение. Человек делает, формирует свою жизнь сам. Сам в том смысле, потому что вот каждый день жизни это выбор. Сделать или не сделать. Прочитать или не прочитать. Плюнуть или не плюнуть. Поднять там бумажку или наоборот еще вдогонку к ней еще одну
бросить, чтобы еще там было больше там мусора. Каждая выброшенная бумажка, этот мусор, который вы бросаете, не просто мимо урны, а бросаете в самого себя. И я просто хочу от имени своих друзей сказать, просто сказать, ребят, я рад, что вот эта встреча есть. Я рад видеть вас, я рад видеть очень интересные лица, очень, я рад видеть личности. Даже если иногда вот эта личность только вот какой-то задаток, только как бы краешек иногда видеть личность, но она есть в каждом из вас. И вот этот звонок, дай Бог, чтобы он не просто был звонком, который говорит об окончании урока. Я хочу, чтобы это был звонок, который был звонком о начале какой-то внутренней, хорошей, важной работы. И дай Бог, чтобы в вашей жизни было все по-настоящему хорошее, доброе, светлое. И дай Бог, чтобы каждый из вас состоялся, потому что я убежден, что для любого взрослого человека вы – это не прошлое, вы – это наше будущее, потому что если у вас все будет нормально, поверьте, у нас будет в 10 раз нормально. Спасибо и до новых встреч. Ребята, может, у вас вопросы есть? У нас минуты 3 еще есть. Уменьшайте детей перемены. А смотрите, Спасибо вам.